11 тысяч человек защищало независимость, нашу родину от фашизма. И в это время так получилось, что целый народ был репрессирован. Абсолютно по ложному обвинению. Вот на пустом месте. Фронтовики, увешанные орденами, они возвращались не на родину историческую, а в Среднюю Азию. И все совершенно понимали, что это была нечеловеческая, грубейшая ошибка, такая жестокая. Но также люди понимали, что должно пройти время. Практически все народы, включая, прежде всего, русский народ, больше всех пострадали в этот период. Мы сумели сохранить то уникальное, что нам оставили наши предки. Это выдержку. В это очень сложное, непростое время. И, конечно, самое главное, то, что было сделано тем народом, многонациональным народом Киргизии, Казахстана, мы знаем, что из рассказов наших предков, старшего поколения, была доведена информация, что люди какие-то не очень хорошие едут. Я уж не хочу там говорить, как это было на самом деле. Чуть ли там не людоеды там. Народ этот не поверил в это. Дева каван кила дома. Ходит я смотрю. Да, смотрю. Дев кил, я вашу кедем дикая. Эш дикрвалыш. Вот даюлер. А ласту что года я вот. Вот иди, Трагедия репрессированных народов. Нет ни одной ингушской семьи, которая не пострадала бы от геноцида. Депортация сломала судьбы, жизни ни в чем не повинных людей. Тогда, в 1944-м, обвиненные в пособничестве фашистам, десятки тысяч семей, детей и стариков были высланы далеко за пределы своей родины. Чудовищные переживания. Скотские вагоны, зима, холод, голод, оскорбления. О том, что ему пришлось пережить, Тагир Бекбузаров может рассказывать часами. Все его родственники погибли, так и не вернулись домой. Обратную дорогу осилил только он. Ну а какие дни были для него самыми счастливыми, говорит в 1954-м, когда им, переселенцам, разрешили выйти из резервации и свободно перемещаться по Казахстану. В 1957-м, когда репрессированный народ был реабилитирован. И совсем недавно, когда у него появился внук. Верит, что на его долю подобные испытания не выпадут никогда. Какая может быть обида, если так получилось? На кого обижаться? У меня все похоронены там. Что? Трудно говорить, когда комок в горле. Когда от воспоминаний наворачиваются слезы на глазах. Мурат Паланкоев – народный художник Ингушетии. Его знают на родине и за рубежом. Талантами не обделен. Кисточку берет или камень, и всегда у него в итоге произведения искусства получаются. Начал вот строить во дворе башню. Точно такую, как строили предки много веков назад в горах Ингушетии. До сих пор с 7 века там стоят. Служили они народу ингушскому и как жилище, и как защита от врагов. И еще, по легендам, одним главным свойством обладали – оберегали от невзгод и несчастий. Мне нужно 5 камней сделать. У меня похоронены в Алмате 2 брата, отец, мать и сестра. Вот им я хочу поставить здесь на кладбище этих 5 камней и привезти оттуда немного земли. Ну, сестра привезет, когда будет приезжать землю. Вот все.
Вот такие же Чтобы они. какая-то память, чтобы была здесь о родителях, о братьях. Память о всех жертвах геноцида Мурат уже увековечил. По его проекту на развилке дорог между Назранью и Магасом построен этот мемориал. Это боль, это, конечно, это историческая память, это то, что люди не должны забывать. Есть четкое понимание, что народы, которые проживали в Советском Союзе в тот период, очень многие тоже пострадали. Есть четкое понимание и благодарность тому многонациональному народу Киргизии, Казахстана. Я, кстати, в присутствии нашего президента Владимира Владимировича Путина подошел к президенту Киргизии и Казахстана, поблагодарил. Это вот прошло 60 лет, я их поблагодарил, что они приняли в тот сложный период народ, который был изгнан своей родины исторической. Это было вопиющее безобразие. Это был такой, если хотите, государственный терроризм по отношению к конкретному народу. И не только ингушский народ, и у нас 13 репрессированных народов. Но самая главная ценность вот в этой ситуации, то, что сегодня Россия выбрала демократический путь развития. И мы сегодня делаем все, и должны в стране делать все, чтобы нигде, ни с каким народом никогда это не повторилось. Кстати, президент республики сам из семьи репрессированных. Он родился в 1957 году в Киргизии, куда были высланы его родители. Башни, скованные колючей проволокой, напоминают о трагедии ингушского народа, о годах его депортации. До сих пор более 30 тысяч ингушей живут вдали от родины. Выросло новое поколение, и это в основном уже дети и внуки тех, кто был выслан в 1944-м по воле отца народа в Среднюю Азию и Казахстан. Но желание вернуться домой остается у многих из них, и республика готова их принять. Кстати, здесь, в Ингушетии, действует единственная на Кавказе программа по возвращению соотечественников, поддержанная президентом Путиным. Разумеется, без поддержки федерального центра решить эту задачу быстро и эффективно не удастся. Поэтому у нас есть соответствующие программы, есть определенные договоренности на уровне правительства с президентом Зязиковым, к которому я отношусь с большим уважением. И мы все это будем осуществлять, все это будет продолжаться.